Ce vreți să faci? Magistraților curții astăzi? Deci magistraților curții solicităm să interpreteze pe de-o parte, pe de-altă parte să ne spună foarte clar, absolut la toată lumea, dacă are dreptul primarul interimar, să numească alt primar interimar. Noi considerăm că acest lucru este ilegal prin buchea legii, atât în ceea ce ține de legea privind la administrația publică locală, dar și alte legi, standarde, practici, atât naționale cât și internaționale. Acest lucru este inadmisibil. Mai sunt și alte articole contestate din legea propriu-zis cu privire la statutul municipiului Chișinău. Noi considerăm că ea este abuzivă. Și reiterez, Gimpu s-a urcat pe cracul pe care și l-a tăiat singur. Pe de-o parte, pe de-altă parte, nu exclud că este o înțelegere cu Partidul Democrat în acest sens. Da. Pentru a proteja cetățeanul Dorin Chirtoacă, de ceea ce urmează să-i se întâmple. Deci de un eventual referendum de succes sau de o demisie în acest sens. Dar cum ar fi trebuit să decurgă procedura ca să fie conform legii? Deci conform legii, toate procedurile care sunt atât la scară națională cât și la cea internațională recunoscute, sunt în baza unei propuneri din partea Consiliului Municipal. N-ar putea să vină o astfel de propunere din partea primarului interimar. Sau am avea o opțiune care este tot utilizată peste hotare, dar și pe interior, care ar putea să vină la propunerea primarului, dar iarăși nu e interimar. Asta este. Mi-a fost exclus de două ori de pe ordinea de zi acest proiect de decizii. Deci atunci poate să fost alte propuneri, consilieri. Nu, dar ca să înțelegeți, eu o capcană despre care am vorbit ani de când s-a adoptat această prevedere legală. Este foarte simplu. Prerogativa de a introduce pe ordinea de zi a Consiliului Municipal ține ori de o treime de consilieri, ori de primar. Dar cel care semnează, propriu zis, este primarul, deci cel care propune convocarea ședinței. Respectiv, el are în regim prioritar această chestiune. Deci, în mod normal, dumnealui propune toate lucrurile astea. Dar asta n-ar trebui să se întâmple în asemenea formulă. Nu găsiți un exemplu în toată lumea unde un primar interimar numește un primar interimar. Asta ca și cum dumneavoastră șeful adjunct la știri ar numi directorul general al ediției sau mediei pe care o conduceți. Bineînțeles, deci ne suda vă planirați, ce trebuie să vă înțelegeți, planirați această zasedanie? Ну, давайте таким образом. Мы вчера очень четко обозначили несколько вещей по данному направлению. Первое, это то, что, естественно, мы можем планировать участвовать в тех заседаниях, которые будем созывать сами. Слава Богу, нам хватает количества советников для того, чтобы требовать созыв заседания от фракции. Я повторюсь, наверное, то, что произошло вчера, когда мы увидели опять значит, якобы новый интеримар, да, исполняющий обязанности. Но повестка старая, что вообще страшно, с моей точки зрения. Полный список земельных вопросов, аренды и так далее. То есть это мы не собираемся, не собирались никогда рассматривать, чтобы было понятно. Все, что касается аренды, продаж земли и так далее. Во-первых, должно пройти антикоррупционную экспертизу, это первое. Второе, должно обязательно выставляться на аукционы, если уже других мер по данному направлению просто не предвидится. Как бы, да? И последнее. На сегодняшний день единственным приоритетом, который может быть на повестке дня заседания муниципального совета, это местный бюджет на 2018 год, сборы местные налоги. В этом смысле нам не нужно присутствие кого-либо из руководства примарии в данном контексте, особенно в первом чтении. Да, нам нужно присутствие тех людей, которые, собственно говоря, имеют дело к бюджету, это управление финансов, ну и другие управления, если к ним есть какие-то вопросы. Да? То есть сейчас сравнивать будут доходы-расходы в общем ключе. Вот. И желательно, чтобы бюджет был утвержден до конца этого года. Все, точка как бы. Это, но опять же, еще раз повторяю, есть другие социальные инициативы, которые мы готовы рассматривать, но для этого, опять же, нет необходимости, я не вижу в присутствии госпожи Раду, которая является назначенной, как мы говорим, сомнительными всеми процедурами, вот, незаконными. Речь идет о социальных каких-то вопросах, которые не терпят, скажем, отложения, да, потому что муниципальный совет полностью функционален в этом смысле.
Как в случае с закрытием школ, да, вот эти 30 школ, которые пытались закрыть из-за недофинансирования, и мы остановили этот процесс, мы, я говорю, фракции социалистов. Два проблемы, которые связаны с всеми возможными и невозможными, значит, историями касательно нехватки значит, продуктов гигиены во всех учебных заведениях, начиная от города Кишинева, заканчивая значит, пригородами. Вопросы, связанные с социальными программами, которые вот мы утверждали буквально, и нужно посмотреть, как они имплементируются уже со следующей недели, а речь идет о поддержке 3-го, 4-го, 5-го рожденного ребенка, если существуют такие в семье в Кишиневе. Конечно, мы должны это рассматривать на будущий год. Много других социальных очень важных вопросов, которые просто необходимо значит, рассмотреть. Я знаю, что есть определенные проблемы касательно компенсации за отопительный сезон. Значит, потому что из 40 тысяч только где-то 3-4 тысячи человек на сегодняшний день получили или смогли сдать свои документы. Вот здесь нам нужно работать. Вот. Мы с большим бы удовольствием поувольняли, если бы у нас были бы такие компетенции. Всех, начиная от Фляша, заканчивая Гонтией, начиная от значит, этим начальником транспортного цеха и заканчивая значит, любыми другими начальниками, которые ничего не делают, а бойкотируют значит, по предложению и по указанию, я думаю, все еще Киртока, все процессы, которые происходят в Приморье. Спасибо.